50 тонн еще можно перемещать спокойно. Не зацепится ни за что. Вот у нас метр от поверхности получается. Ну сейчас она, по-моему, неудачная. Ой. Свингер провис. Все, к нам идет. Давай, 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 давай. Да, он походу. О, смотри, сейчас он побежит. Давай. Давай, давай. О, мне ж поклевку надо изобразить. О, экшен. Снимай, мама. Где он? Все, засняла. Вот такие амуры у нас